Отличие от инсталляции прежних поколений заключается в ножках. Обратите внимание, это предыдущая версия, и вертикальная стойка, она прямоугольная. Здесь вертикальная стойка квадратная. Что это нам дает? Если монтажник сверлится в перекрытие и попадает на арматуру, тогда ножку можно развернуть, переставить и, соответственно, просверлить там, где арматуры нет. Следующий момент. Точки крепления с горизонтальной планки перенесены на вертикальные стойки. Это повышает жесткость крепления к стене.